Сейчас расскажу, на какой квартире можно заработать. Меня зовут Яна, и я занимаюсь флиппингом. Мы покупаем квартиру, делаем в ней ремонт, обставляем мебелью, техникой и продаем. На этом зарабатываем. Так какая же квартира подойдет под флиппинг? Открываю сайт объявлений, устанавливаю фильтр, чтобы сразу отсеять, что нам не подходит. Не первый этаж, не последний, если без лифта. Есть балкон, желаемая цена, площадь и радиус поиска. О, смотрю, интересненько. Договариваюсь на просмотр. Если все ок с документами, берем и начинаем перевоплощение квартиры. Как раз сейчас начали ремонт в двушке. Переходи и узнай, как это будет.